Ло Фэн проходил испытание Звездной башни. 5000 лет длился процесс наследования. Пути, наблюдая за испытанием, был поражен. Предыдущие кандидаты выдержали лишь 3000 лет, но Ло Фэн продолжал держаться. Тем временем в виртуальной вселенной семья Ло Фэна жила своей жизнью. Прошло уже 6000 лет с тех пор, как он исчез. Его жена Сюй Синь, внешне величественная и непоколебимая, все это время жила с тревогой. И вдруг приходит письмо. От него. Сюй Синь спешно открыла послание. Длинное письмо, наполненное воспоминаниями, любовью и сожалением, постепенно сменилось последними строками. Прощанием. Ло Фэн писал, что если не вернется, значит пал в наследовании. Он надеялся, что учитель оживит его. Когда-нибудь. Но что если пройдет 10 миллионов лет, а ее жизнь закончится? Сюй Синь рыдала. Ее сыновья Ло Пин и Ло Хай тоже получили письма. Вся семья погрузилась в скорбь. Но вместе с письмом пришел и дар. Огромное богатство, оставленное Ло Фэном, чтобы защитить родных, если с ним что-то случится. Понимая опасность, Сюй Синь обратилась к учителю Ло Фэна. Тот сразу отправился к лидеру города первичного хаоса и услышал неожиданное: Ло Фэн жив. Его жизненная энергия все еще существует. Все это время он находится внутри Звездной башни. В самой башне Ло Фэн был изранен, истерзан болью. Его тело разрушалось, душа трещала под пыткой. Он превзошел все пределы, 6000 лет страданий. Единственное, что удерживало его – желание увидеть семью. «Я хочу увидеть всех вас». Эта мысль стала опорой его воли. Душа разрушалась и вновь собиралась, подчиняясь одной единственной силе – любви. Он умирал, но продолжал бороться, удерживая свое сознание ради тех, кого хотел увидеть вновь. Поздравляю, с этого момента ты являешься лидером расы Земли. У тебя есть право стать абсолютным воином Вселенной. Голос величественного существа разносился по всему залу и сердцу Ло Фэна. Рядом с ним мастер Вселенной Пути тоже улыбался ему и был рад за него. «Поздравляю тебя, третий младший». Слова о том, что он достоин стать абсолютным воином Вселенной, потрясли Ло Фэна. Это говорил тот, кто стоял наравне с основателем дадзё огромных топоров. Древнее существо, создатель двух рас – человечества и Янь-Шень. У него было всего 2 ученика – Пути и лидер Янь-Шень. Теперь Ло Фэн становился третьим и, как сказал учитель, вероятно, последним. Великое существо, владыка горы Цзо Шанькэ, объяснил, что готовит для своих учеников лучшие ресурсы, но не будет учить техникам и не станет вмешиваться, даже если ученик погибнет. Настоящий воин должен выковать путь сам. Его голос проникал в саму душу, заставляя подчиняться. Он рассказал, что Звездная башня, признавшая Ло Фэна, одно из сильнейших сокровищ во Вселенной, созданное за бесчисленные эпохи. Она стала могущественнее, чем задумывалась, но и признать ее стало почти невозможно. Первые 2 кандидата погибли. Только Ло Фэн выдержал ад из 6000 лет боли и смог подчинить ее. Великое существо подготовило для него 2 истинных сокровища – Звездную башню и броню силы, из которой создавались жемчужины для рас Янь-Шень. Эти артефакты могли сделать из Ло Фэна одного из самых сильных мастеров Вселенной. Но учитель напомнил – ресурсы – лишь основа. Истинное величие достигается только собственным путем. И если Ло Фэн падет, он просто создаст нового ученика из расы Земли. Так начался путь третьего и последнего ученика Великого Создателя, которому предстояло самому доказать, достоин ли он силы, превосходящей даже богов. В храме, среди бесчисленных звезд, великое существо говорило с Ло Фэном. Оно передало ему 2 великих сокровища – Звездную башню и броню силы, а также рассказало о дарах второго ученика – алебарде Янь-Шень и необработанной душе, способной укреплять саму душу. Создатель поведал, что после расы Янь-Шень он создал Землю, особую колыбель жизни, способную превзойти даже сильнейших существ Вселенной. 9 томов его руководства позволяли людям развивать тело и генетику до уровня превосходящего золоторогого зверя. С каждым томом человеческое тело становилось все мощнее, а сознание – крепче, превращаясь в фундамент новой, особой формы жизни. Он объяснил, что особые формы жизни, подобные богам-зверям, рождаются сразу с мощью мастера Вселенной, но не способны размножаться. Люди Земли, напротив, обладали редким даром – психическим ядром, силой сознания и воли, которые невозможно было укрепить сокровищами. Именно это делало их уникальными.
Затем учитель открыл Ло Фену истину. Все это пространство внутри звездной башни, наполненное миллионами сияющих капель, было будущим расы Земли. Эти капли символизировали грядущее человечество, которому предназначено эволюционировать и стать одной из высших рас. Броня силы и необработанная душа могли создавать поколения боевых и духовных доспехов. Солдат, генералов, королей и императоров. Эти технологии были созданы специально для людей Земли, чтобы однажды из них выросла великая армия духовных воинов. Создатель сказал, что Земля мала, но редкость ее людей станет источником их силы. Со временем, под руководством Ло Фена, эта раса сможет достичь мощи, равной расе Яньшень. Он добавил, что Ло Фен сам решит, остаться частью человечества или основать новую, земную расу. Но все это будет возможно лишь тогда, когда он станет истинным, абсолютным воином Вселенной. Большое спасибо за просмотр. Напишите в комментариях, как вам эти сокровища Ло Фена и его испытания Звездной башни. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и всем пока!